거룩하고 자비로우신 사랑이 충만하신 하나님 아버지 감사합니다. Святой и милостивый, любвеобильный Отче Божий наш, мы благодарим Тебя. 또 저희에게 또 예수 그리스도를 통해서 완성된 은혜의 복음을 허락하여 주시고 Господь, Ты позволил нам Евангелие, которое Ты сотворил, Господь. 회개하고 그 은혜의 복음을 믿음으로 말미암아 저희들 구원을 받을 수 있도록 또 허락하여 주시며 감사를 드립니다. Посредством покаяния, Господь, посредством верования в это Евангелие, Ты позволил нам приобрести эту жизнь вечную, и за это благодарим Тебя. 너무나 큰 구원을 우리에게 허락을 하여 주셨고 Очень большое спасение Ты позволил нам, Господь. 저희들을 주님의 또 자녀 삼아 주시고 И также сделал нас чадами своими. 또 주님의 몸된 교회를 허락하여 주셔서 저희들을 또 양육하여 주시며 감사를 드립니다. И, Господь, благодарим за то, что Ты прилепил нас к телесной церкви своей и также питаешь нас во всякое время. 주님께 저희들 새 생명을 받고 또 이 세상에서 주님을 위해서 살아가고자 합니다. Сейчас мы приобрели от Тебя, Господь, новую жизнь и живем в этом мире ради Тебя. 주님이 역사하시는 교회를 통해서 또 그 교회를 통해서 공급되는 말씀을 통해서 저희들이 마땅히 나아가야 될 길을 밝히 비춰주시기를 부탁드립니다. Господь, через свою церковь, которую Ты сам ведешь, через эту церковь подпитываешь нас, Господь, и даешь нам возможность смотреть, каким же путем нам нужно следовать в этом мире. 그리고 순종함으로 인해서 주님의 뜻이 저희들을 통해서 이루어지고 또 주님께 영광 돌리는 삶이 될 수 있도록 인도해 주시기를 И 부탁드립니다. просим Тебя, Господь, чтобы наша жизнь стала такова, чтобы посредством послушания нашего Твоя воля могла исполняться в этом мире. 주님께 받은 은혜를 또 잊지 않고 늘 기억할 수 있도록 도와주시고 Господь, помоги, чтобы мы никогда не забывали о той благодати, которую Ты проявил к нам. 우리가 이 땅을 살아가는 이유와 목적이 무엇인지를 늘 잊지 않도록 도와주시고 Господь, также помоги нам, чтобы мы ни в коем случае не забывали о цели и пребывания, причины пребывания в этом мире, почему же мы живем. 남은 생을 또 주님께 받은 그 은혜에 보답하며 살아가는 삶이 될 수 있도록 인도해 주시기를 부탁드립니다. Господь, просим Тебя, веди нас, чтобы вся оставшаяся наша жизнь, мы прожили Тебе для воздаяния за Твою благодать, которую Ты проявил к нам. 세상을 바라볼 때 또 하나님께서 정하신 마지막 때가 너무나 가깝다라는 것을 또 알게 해주시고 계십니다. Взирая на этот мир, Господь, мы осознаем, что до кончины этого времени, которое Ты поставил, Господь, осталось считанное время. 그렇기 때문에 더욱더 깨어서 살아갈 수 있도록 도와주시고 Поэтому, Господь, помоги, чтобы мы еще более бодрствуя жили пред Тобою. 모두가 곧 오실 주님을 또 맞이할 준비를 하며 살아갈 수 있도록 인도해 주시기를 부탁드립니다. Господь, просим Тебя, веди нас, чтобы мы всегда были бодры и были готовы ко встрече обязательно того дня, когда Ты придешь, Господь. 또 코로나 바이러스로 또 세계가 어려운 가운데 있습니다. Сейчас из-за коронавируса весь мир погружен в трудности. 그 가운데에서 저희 교회들을 지켜주시고 Среди этих всех трудностей, Господь, просим Тебя, сохрани наши церкви. 형제자매님들의 믿음을 지켜주시고 И также сохрани веру наших братьев и сестер, 그 Господь. 가운데 하나님께서 계획하시고 나타내 보여주시고자 하시는 선한 뜻만이 나타날 수 있도록 인도해 주시기를 부탁드립니다. Даже среди этого события, Господь, помоги, чтобы во всякое время могла проявиться только лишь Твоя истинная воля, Господь, и Твоя благодетельность. 오늘도 주일을 맞이해서 하나님의 말씀으로 저희들을 교훈하여 주시고 И в этот воскресный день, Господь, просим Тебя, наставь нас Словом Своим, 말씀을 통해 하나님의 뜻을 올바로 분별하고 чтобы через Слово, Господь, мы могли определить истинную волю Твою. 그 뜻 가운데 저희들이 살아갈 수 있도록 인도하여 주시옵소서. И просим Тебя, чтобы мы могли жить истинно по воле Твоей, Господь. 모든 시간 주님께 의지하오며 언제나 저희를 사랑하시는 예수 그리스도 이름으로 감사하며 기도드렸습니다. Все это время отдаем в Твои руки, Господь, и молимся именем всегда любящего нас, именем Иисуса Христа. 아멘. Аминь. 네, 성경 찾겠습니다. Откроем Библии. 성경 사도행전 Деяния. 7장 37절. Книга Деяния, 7 глава. 제가 성경 찾자고 하는 것만 같이 찾고요. Те местописания, которые я вам говорю, найдем вместе, их будем находить в Библии сами. 찾자는 말 없으면은 앞에 보시면 돼요. Если нету того слова, если я не буду произносить, посмотрим, найдем в Библии, значит, тогда обратите внимание на экран. На экране 네, будете 같이 смотреть. 읽겠습니다.
Деяние 7 глава с 38 по 30, с 37 по 38 стихи. Вместе прочитаем. «Это тот Моисей, который сказал сынам Израилевым, пророка воздвигнет вам Господь Бог ваш из братьев ваших, как меня, и его слушайте. Это тот, который был в собрании в пустыне с ангелом, говорившим ему на горе Синае, и с отцами нашими, и который принял живые слова, чтобы передать нам». 우리가 이제 구원받은 이후에 신앙생활을 하는데 После того, как мы получили спасение, мы живем жизнью веры. 이제 개인 생활, 가정 생활, 직장 생활, 교회 생활 이 모든 것을 통틀어서 신앙생활이라고 하는 것입니다. Личная жизнь, жизнь в семье, жизнь внутри своей семьи, жизнь на работе, какие-то свои дела личной жизни. Это все связано только лишь с жизнью веры. 그리고 사실 그 중에서 교회 생활이 가장 중요합니다. Но среди них также церковная жизнь действительно самая важная. 교회 생활을 어떻게 하느냐에 따라서 В зависимости от того, какой вы жизнью веры, церковной жизнью вы живете, 개인 생활, 가정 생활, 직장 생활이 바르게 될 수가 있을 거예요. ваша личная жизнь, семейная жизнь и работа будут правильными. 그래서 우리가 구원받은 이후에 가장 중요하게 알아야 되는 것이 무엇이냐면 Итак, после спасения, одно из самых важных вещей, о которых мы должны вместе с вами знать, 교회가 무엇인지를 바르게 알아야 합니다. нужно определенно знать, что такое церковь. 그리고 그 교회에 연결되어서 공급을 받고 И мы, будучи связаны с этой церковью, получаем наставление и питание от этой 그리고 церкви. 그 교회에서 쓰임을 받는다라고 하는 것은 가장 중요한 주제일 겁니다. И, конечно же, получить похвалу, получить действительно благодать от этой церкви также является очень важным. 특별히 우리가 말씀을 들을 때 다 잘 들으셔야 되지만 И когда мы слушаем проповеди, когда мы слушаем Слово, конечно же, нужно внимательно слушать. 특별히 이제 교리적인 말씀 Но особенности 그리고 религиозные 교회에 слова. 대한 말씀은 정말 И 잘 들으셔야 также 돼요. о церкви, это тоже очень важные слова. 그게 신앙의 기본이기 때문에 그렇습니다. Почему же это является очень важным словом? Потому что это является фундаментом, основой жизни веры. 교회가 중요하기 때문에 Из-за того, что церковь является очень важной, 교회에 대한 모형이 되는 것을 성경에 많이 기록해 주셨어요. поэтому в Библии много описывается о прообразах церкви, какие они должны быть. 그 중에 가장 길게 기록된 내용이 무엇이냐면 Среди этого всего самый длинный прообраз о церкви, где пишется? 광야 시대, 구약 시대 광야 교회의 모습입니다. Это церковь, которая была в пустыне в ветхозаветное время. 하나님께서 노예로 살던 이스라엘 민족을 애굽에서 출애굽해 주셨죠. Бог вывел израильский народ, который жил в рабстве из Египта. 그리고 광야 40년을 거쳐서 하나님께서 약속하신 가나안 땅으로 이끌어 들이셨습니다. И проведя 40 лет в пустыне израильский народ, как по обещанному Господу слову, Он их ввел в дальнейшую хананскую землю. 근데 여기서 방금 Но 읽은 здесь- 본문을 보면 Но если мы здесь обратим внимание на заглавие, которое мы вначале прочитали, 광야 40년 생활을 뭐라고 말씀하냐면 что означает 40 лет жизни в пустыне? 이제 사막에 있는 모임이다라고 이제 러시아 말로는 기록되어 있죠. Здесь вот сказано «в собрании в пустыне». 그런데 Но 다른 번역을 보면은요. если мы в других языковых переводах посмотрим, 잠시만요. секундочку, 한국 성경에는 в корейской Библии 광야 교회라고 표현이 되어 있어요. пустынная церковь. 그리고 영어 성경에는 В английском переводе, 보시면 если здесь посмотрите, in the church, in the wilderness. in the 예. church, in the wilderness, 다른- это церковь в пустыне. 다른 번역에는 다 사막에 있는 교회다라고 표현이 되어 있습니다. В 번역이 других 되어 있어요. переводах, в других языковых переводах все время говорится, 이제- переведено так, что это церковь в пустыне. 러시아 성경에는 이제 사막에 있는 이제 모임이다라고 이제 번역이 되어 있는데 Но в русском переводе здесь говорится собрание в пустыне. 이제 구별된 무리의 모임이 교회잖아요, 그렇죠? Но действительно же собрание, отделенное собрание спасенных людей, это является церковью. 의미가 다르지는 않습니다. Смысл не отличается здесь. Смысл 이제- такой же заключается в этом слове. 구약 성경에 보면 Но если в ветхозаветное время вы посмотрим, 교회라는 단어가 하나도 나오질 않아요. в ветхозаветное время, в Ветхом Завете нету ни одного слова, которое говорится о церкви. Церковь. 그런데 구약의 이스라엘 민족 광야 40년의 모습을 여기서는 광야 교회다라고 말씀을 하고 있습니다. Но, и, кстати, образ ветхозаветнего израильского народа, который
странствовал 40 лет в пустыне, это прообраз, тень церкви, получается, для Нового Завета. 즉 이스라엘 민족의 40년 광야 생활은 신약 시대 교회의 모형과 그림자가 된다라는 것을 보여줍니다. Другими словами, это означает, что 40-летняя жизнь израильского народа в пустыне становится моделью и тенью церкви в эпоху Нового Завета. 교회가 너무나도 중요하기 때문에 Из-за этого, поскольку церковь очень важна, 교회에 대해서 정확히 아는 것이 중요합니다. для нас необходимо правильно осознавать о церкви, правильно знать о церкви. 많은 사람들이 교회 생활을 합니다. Многие люди живут церковной жизнью, 근데 교회가 정확히 무엇인지를 알지 못하는 사람들이 많아요. но есть многие люди, которые точно не знают, что такое церковь. 그리고 교회가 정확하게 무엇인지를 모르기 때문에 신앙적으로 손해를 보는 사람들도 많습니다. И поскольку они точно не знают, что такое церковь, есть много случаев, когда другие люди даже теряют свои жизни. 그리고 교회가 무엇인지를 정확히 알지 못하기 때문에 조금만 힘들고 어려우면 교회를 떠나가는 사람들도 있어요. И поскольку люди четко не осознают, что такое церковь, если в церкви им немножко становится трудно, они начинают покидать эту церковь. 교회를 떠난다라는 것은 Что же обозначает покинуть церковь? 교회가 얼마나 중요한지를 모르기 때문에 그러는 것이죠. Они так поступают, потому что не осознают, насколько же имеет важность церковь в жизни. 우리가 이제 집회 때 많이 듣는 말씀이지만 Хоть и на семинарах мы очень много слышим об этих вещах, 우리가 살고 있는 이 신약 시대를 성경에서는 은혜 시대 그리고 성령 시대, 교회 시대라고 이야기를 합니다. и Ветхий Завет, который говорит, это эпоха Нового Завета, называется периодом благодати, периодом Святого Духа и периодом церквей. 예수님께서 십자가에서 죽으셔서 은혜의 복음을 완성하셨습니다. Через смерть Иисуса на кресте и воскресением Его Он совершил Евангелие это. 그리고 회개하고 그 은혜의 복음을 믿음으로 말미암아 구원을 얻게 되죠. Только лишь через покаяние и поверив в это Евангелие, в это дело, которое совершил Иисус, только так можем приобрести 무엇을 спасение. 해서가 아니라 Не из-за того, что мы сделали что-либо, 오직 은혜로 구원을 얻습니다. только лишь по благодати приобретается это 누구나. спасение. Кто-либо. 그래서 은혜 시대라고 하죠. Поэтому эту эпоху называют эпохой благодати. 그리고 또 성령 시대라고 합니다. И также говорится эпоха Святого Духа, время Святого Духа. 구약은 Завет. 하나님께서 구원의 계획을 세우시는 하나님의 시대예요. В эпоху Ветхого Завета это эпоха, когда Отец Небесный наш задумал сделать это Евангелие, совершить это Евангелие. 예수님께서 이 땅에 오셔서 33년 동안 일하셨죠. И Иисус, придя в этот мир, 33 года работал в этом 그 삶은 мире. 예수님의 시대입니다. Это эпоха Иисуса. 자, 하나님이 계획하시고 예수님이 이 땅에 오셔서 십자가에서 죽으심으로 그 계획을 완성하시고 복음을 완성하셨습니다. Так как запланировал Господь наш Творец пришествие в этот мир Иисуса, и также через смерть Его, посредством пролития крови на кресте, посредством этого Он совершил Евангелие. 그리고 그 완성된 복음을 성령을 통해서 증거하신다라고 해서 성령 시대라고 합니다. И говорится, что это приход Святого Духа, это период Святого Духа, который свидетельствует о том, что Он совершил это Евангелие. 그리고 그 성령이 오셔서 각 사람을 구원받게 하시고 И этот Святой Дух приходит для каждого человека и дает ему спасение, заставляет его получить спасение. 구원받은 무리들을 이끌어 가신다라고 해서 교회 시대라고 합니다. И говорится, что этот Святой Дух будет вести за собой собрание церквей. Поэтому это, говорится, эпоха Святого Духа, период Святого Духа. 이끌어가는 무리를 교회라고 하잖아요. А собрание, которое этот Дух Святой ведет, это является церковью, 에클레시아, экклесия. 구별된 무리. Это отделенная группа, 그래서 우리 отделенное 시대를 собрание. 교회 시대라고 합니다. И это время, говорится, эпоха церквей. 우리 시대는 교회 시대이기 때문에 Из-за того, что нынешняя эпоха, в которой мы сейчас живем, является эпохой церквей, 교회를 통해서 하나님이 일하시고 поэтому Господь работает через эти церкви. 교회를 통해서 구원받은 사람의 신앙을 세우시고 든든하게 하시고 Развивает и укрепляет веру человеческую посредством церкви. 교회를 통해서 하나님이 개인을 사용하시기 때문에 교회가 중요한 것입니다. Из-за чего церковь является очень важной, потому что посредством церкви, через церковь Господь укрепляет каждого человека по отдельности. 교회가 너무나도 중요하기 때문에 Из-за того, что церковь является очень важной, 성경 신약과 구약 성경에는
ветхозаветнее и в новозаветнее время. 교회에 대한 많은 모형과 이해할 수 있는 부분들을 주셨어요. Он дал много моделей, он дал много прообразов, через которые мы можем понять, что и церковь является очень важной. 간단하게 한번 생각해 볼까요? Давайте вкратце рассмотрим эти модели. 성경에서는 교회를 이렇게 말을 В 했습니다. Библии так говорится о церквях. 교회의 머리는 예수님이고 구원받은 성도들은 몸이다. Глава церкви является Иисус, а спасенные люди – это члены этого тела. 그리고 구원받은 각 개인은 몸을 이루는 지체다. А каждый спасенный человек это является отдельным органом в этом теле. 그래서 머리와 몸의 관계로 말씀을 하셨고 Поэтому здесь объясняется отношение как с головою и с телом. 또 교회를 하나님의 집이고 하나님의 성전이다 이렇게 말씀하신 것도 И 있고 также есть пример, показывается, что церковь это дом Божий и также храм Божий. 그리고 교회를 목자와 양의 모습을 통해서 비유하시기도 하고 И он также объяснял через прообраз пастыря и овец, которые ведут его. 그리고 Пастыря, которые ведут его. 그리고 교회를 요한복음 15장의 포도나무 비유를 통해서 설명하시기도 И в 하고요. 15 главе от Иоанна говорится также, что виноградная лоза, виноградные лозы и ветви. В 그리고 этом примере объясняется. 교회를 갈라디아서 4장에서는 어머니로 비유를 하기도 В 하고요. послании к Галатам 4 главе говорится, что церковь уподобляется матери. 그리고 에베소서 1장에서는 교회를 К Ефесянам 1 главе 만물 위에 교회다라고 하셨죠. сказано, что положение церкви названо церковью над всем. 교회의 위치를 이 세상 모든 것보다도 가장 위에 있는 것이다라고 말씀을 하시면서 Положение церкви в этом мире превосходит над всем, сказано там. 교회가 정말 세상과 구별이 되고 Потому что церковь полноценно отделяется от этого мира. 교회의 위치가 얼마나 중요하다라는 것을 말씀을 하시고 Через это показывается нам, насколько же положение церкви и насколько же церковь является очень важной в этом мире. 또 그 교회를 하나님께서 충만케 하심으로 И посредством наполнения церкви самим Господом, 그 교회를 통해서 만물을 충만케 하시는 것이 하나님의 뜻이다라고도 말씀하셨습니다. там сказано, что вдобавок, что Бог наполняет церковь, посредством этого Он управляет всем этим миром. 그런 교회에 대한 다양한 말씀을 주셨어요. Он показал многие такие образы, примеры, через которые описывается важность церкви. 그런데도 많은 사람들이 Но многие, несмотря на это, многие люди, 교회라고 하면은 굉장히 추상적으로 생각을 하죠. когда говоришь им о церкви, думают о разных словах, о разных вещах. 그리고 하나의 건물로만 생각하는 잘못된 생각을 가지고 있습니다. И есть у некоторых такие неправильные мышления, только лишь задумывание о здании церкви. 하지만 교회는 구원받은 그리스도인들의 무리이고 Но церковь – это собрание спасенных людей, святых. 그 교회 안에는 너무나 많은 비밀들이 있습니다. В этой церкви скрыты очень многие таинства. 그래서 그 교회를 이해하기 위해서 쉬운 어떤 모형이 있어야 되는 거예요. И для того, чтобы раскрыть эти тайны церкви, определенные таинства, вот это собрание спасенных нужно. 초등학교 1학년 교과서에 글만 가득 차면은 그 아이들이 이해할 수 있을까요? Точно так же, если в учебниках начальной школы будут только лишь писать, будут какие-то слова, но не будет никаких картинок, детям легко будет понимать это? 없어요. Нет, конечно. 그림이 많이 있잖아요. 그렇죠? В первых классах, в начальных школах, постоянно в учебниках много рисунков, много примеров 그래서 показывается. 교회를 이 가장 이해하기 쉬운 모형으로 많은 것들을 주셨는데 Поэтому Господь дал многие вещи, с которыми с легкостью можно понять, что такое церковь, и распознать. 가장 대표적인 것이 Но основной 이스라엘 민족의 광야 40년 생활입니다. пример – это 40-летний период жизни израильского народа в пустыне. 그 모습을 길게 보여주시고 Этот образ он показал в большом промежутке времени, 이게 신약 시대의 교회의 모습이다라는 것을 가르쳐 주시는 и 거예요. через это он объяснил нам, что это является образом церкви в новозаветнее время. 그래서 오늘 광야 교회의 모습을 통해서 교회를 이해를 하고 Сегодня, через пустынную церковь, которую мы вначале сказали, мы посмотрим, мы вместе рассмотрим. 교회를 정확하게 좀 이해하는 시간들을 좀 갖도록 하겠습니다. Сегодня мы проведем вместе время для того, чтобы узнать о пустынной церкви и
вкратце рассмотреть, что такое церковь на самом деле. 먼저 이 광야 교회를 구성하고 있는 사람들은 어떤 사람일까요? Прежде всего, церковь в пустыне состояла из каких людей? Какие люди там пребывали? 반드시 두 가지를 경험을 해야 됩니다. Обязательно есть две позиции людей. 첫 번째는 Первое. 출애굽을 경험한 사람들. Обязательно те люди, которые пережили исход. Такие люди должны там были 또 быть. 한 가지는 И еще 홍해를 통과한 사람들. те люди, которые пережили переход через Красное море. 그래서 출애굽을 해서 홍해를 통과한 사람들이 광야 교회의 구성원들이에요. Следовательно, те, кто прошел Красное море, те, кто прожил исход этот, который они вышли из этого рабства, они могли войти в церковь в пустыне. 이스라엘 백성들이 출애굽을 할 때 바로 왕이 놓아주지 않았습니다. Когда израильтяне выходили из Египта, царь просто так их не отпускал. 그래서 하나님이 모세를 통해서 10가지의 재앙을 내리게 되죠. Поэтому Бог через Моисея отправляет 10 казней на эту землю египетскую. 9가지 재앙을 내릴 때까지 바로가 놓아주지를 않았어요. Точно так же царь, пока до 9 казней он не отпускал израильский народ. 그러니까 마지막에 장자 죽이는 재앙을 내리니까는 바로 왕이 이스라엘 민족을 놓아주었죠. Но напоследок, когда 10-я казнь пришла на эту землю, смерть первенцев, тогда только царь отпустил народ Израиля. 이스라엘 민족들이 출애굽을 하기 위해서는 Для того, чтобы израильский народ смог выйти из этого, для того, чтобы он мог совершить свой исход из Египта, 10번째 재앙을 피해야 됐었어요. они должны были 10-ю казнь избежать. 근데 그 재앙을 피하기 위해서 하나님이 어떻게 하라고 그랬죠? А для того, чтобы избежать этой 10-й казни, для того, чтобы эта 10-я казнь не затронула израильский народ, что они должны были сделать? 흠이 없는 어린 양을 잡아서 아니, 1년 된 흠이 없는 어린 양을 잡아서 Годовалого ягненка без порока они должны были заколоть, 그 피를 и эту кровь, которая 좌우 пролита, 설주와 임방에 바르라고 그랬죠. справа, слева, сверху, на косяках дверей полностью они должны были помазать. 그리고 피가 발려진 집은 어떻게 해요? Дом, который был помазан этой кровью, косяки дома, которые были помазаны кровью, что с ним происходило? 재앙이 넘어갔어요. 10-я казнь, которая шла по этим местностям, она проходила мимо них. 피를 바르라고 말씀하시고 Господь сказал, чтобы они нам помазали эти косяки дверей кровью. 내가 피를 볼 때 재앙이 너희를 넘어갈 거다. Когда я увижу эту кровь, тогда эта казнь пройдет мимо вас. 그래서 어린 양의 피를 바른 집만 재앙이 넘어갔습니다. Но только лишь тот дом, который был обмазан кровью этого агнца, только этот дом был, его только лишь обошел эта 10-я казнь. 그리고 이 날을 피를 보고 재앙이 넘어갔다라고 해서 유월절이라고 하죠. Из-за того, что эта 10-я казнь прошла мимо этих домов, на которых была помазана кровь, это является, там говорится, это Пасха. 그런데 праздник 신약 Пасхи. 고린도전서 5장 7절에 Но в 보면 Новом Завете, 1 Коринфянам 5 глава 7 стихе, 바꿔주세요. поменяйте, пожалуйста. 같이 읽어주세요. Я прочитаю. «Итак, очистите старую закваску, чтобы быть вам новым тестом, так как вы бесквасны, ибо Пасха наша, Христос заклан за нас». 우리의 유월절 양 곧 그리스도께서 희생이 되셨느니라. «Ибо Пасха наша, Христос заклан за нас», здесь сказано в Новом Завете. 그 출애굽할 때 죽임을 당한 그 어린 양, Тот в Ветхом Завете агнец, который пролил свою кровь, 그 피는 바로 예수 그리스도께서 십자가에서 흘린 그 피를 모형으로 보여주고 있다라는 거예요. кровь, которая была помазана на косяках дверей, это кровь, тень будущего Христа, который пролил бы свою кровь в новозаветное время. 출애굽 때 어린 양의 피를 보고 재앙이 넘어갔죠. Ветхозаветное время – это казнь 10-я, смерть. Когда видела кровь, она проходила мимо этого дома. 마찬가지로 그리스도께서 이 세상에 어린 양, 하나님의 어린 양으로 오셔서 Точно так же в новозаветное время Христос пришел в этот мир как агнец. 우리의 죄를 대신해서 피 흘려서 죽어 주심으로 인해서 Посредством смерти за наши грехи, 우리의 재앙이 넘어갔잖아요. 죄 사함을 받고. наше проклятие за наши грехи, наша смерть прошла нас. 그래서 출애굽할 때 죽임 당한 그 어린 양은 И тот агнец, который был заклан в ветхозаветное время, 바로 예수 그리스도께서 십자가에서 피 흘려 주신 그 모형을 나타내는 거예요. это образ, показывает прообраз Христа, который должен был также прийти в новозаветное время. 출애굽할 때 Когда исход происходил, 어린 양의 피를 바른 집만 재앙에 넘어가서 출애굽을 했습니다. когда только они помазали на косяках дверей эту кровь, только эти дома
прошла эта казнь, и таким образом они вышли из 그 Египта. 사람들이 광야교회의 구성원이 되었어요. Они были теми людьми, то и образом первыми, образ спасения у них был. 그래서 신약교회의 구성원도 예수님의 피를 통해서 확실하게 죄 사함 받고 구원받은 사람들이에요. И те люди, которые вышли из этого места и которые приобрели спасение, это они являются действительно спасенными людьми. 그리고 또 하나 홍해를 통과했죠. И также еще один аспект есть. Они прошли Красное море. Да? 홍해는 Море. 침례의 그림자입니다. Море – это прообраз крещения. 고린도전서 10장 2절에 보면 Если 1 Коринфянам 10 глава во 2 стихе. 읽어주세요. «И все крестились в Моисее, в облаке и в море». 이 이스라엘 백성들이 홍해 바다를 통과한 것을 바다에서 침례를 받았다. Здесь говорится, что посредством того, что израильский народ перешел через Красное море, они приобрели через это крещение свое. 이스라엘 민족들이 출애굽에서 홍해 바다를 통과한 것은 침례의 그림자고 침례의 모형입니다. Когда израильский народ прошел по Красному морю, это образ крещения народа. 여러분들 침례의 의미에 대해서 잘 아시죠? Уважаемые, вы, наверное, знаете хорошо о смысле крещения, 물속에 да? 들어갔다가 나오잖아요. 구원을 받고 나면 Человек, крещение как приобретается? Человек после получения спасения входит в воду, полностью погружается и обратно встает. 물속에 들어가는 것은 Вход в воду, вовнутрь воды, 죽음과 장사를 의미하죠. это обозначение смерти, обозначение погребения. 예수님이 십자가에서 죽으시고 무덤에서 장사되었습니다. Точно так же, как Иисус умер на кресте, Он был погребен в гробницу свою. 그래서 우리가 구원을 받고 물속에 들어간다라는 것은 Мы после получения спасения и входим в воду, это смысл каков он? 예수님의 죽음이 나의 죽음이고 Это обозначает, что смерть Иисуса – это и моя смерть. 예수님의 장사가 나의 장사라는 거예요. Погребение Иисуса – и это мое погребение, мои похороны. 그래서 예수님과 관계가 없었던 내 옛 사람은 Я тот человек, который не имел никакого отношения к Иисусу, 죽었다. я умер. 예수님이 죽으실 때 내 옛 사람도 다 죽었다. Тот человек, который был до этого смертью Иисуса, я также умер. Мой старый человек умер. 그리고 예수님이 무덤에 들어가셨다가 다시 살아나셨잖아요. Но Иисус, после того, когда его погребли, когда его внесли в гробницу, он же обратно воскрес. 우리가 물속에 들어가는 것은 우리의 옛 사람은 죽었습니다. Когда мы входим в эту воду, наш старый человек, мы старый умираем полностью. 그리고 올라오는 것은 새 사람으로 부활되었습니다. А поднятие тела из воды – это обозначение возрождения нового человека. 예수님께서 부활하심으로 나도 새 생명을 받았습니다. Посредством воскрешения Иисуса я также приобретаю новую жизнь для себя. 그래서 앞으로의 남은 삶을 Впредь моя жизнь. 새 생명을 주신 주님을 위해서 우리가 살겠습니다. Теперь я буду жить ради того Господа, который дал мне новую жизнь. 이런 다짐과 각오를 하는 것이 침례의 의미잖아요. Смысл крещения – это действительно такое желание и такие планы в будущем жить ради Господа. 그래서 광야교회의 구성원이 양의 피를 통해서 출애굽을 하고 И посредством образа того, что ветхозаветное время, они получили спасение, вышли и совершили свой исход из Египта. 그 다음에 홍해를 통과한 사람이 구성원이었어요. 그렇죠? Те люди, которые прошли через это Красное море, они являлись спасенными новыми людьми. 신약 시대 교회의 구성원도 마찬가지다라는 거예요. Новозаветнее время образ спасения точно таким будет сказано там. 아무나 주일날 교회에 출석한다라고 해서 교회 구성원이 되는 것이 아니에요. Насколько бы человек усердно не приходил бы каждое воскресенье в церковь, таким образом он членом церкви стать не сможет. 봉사를 열심히 하고 Если даже усердно трудится, служит. 모임을 자주 참석한다라고 해서 교회 구성원이 되는 것이 아니에요. От того, что он всегда посещает любое собрание в церкви, от этого он не становится единым с церковью, от этого он не становится членом церкви. 신약 시대 교회 구성원이 되려면 В ветхозаветное время, для того, чтобы стать членом церкви, 예수님의 피로 죄 사함을 확실하게 받고 구원을 받고 в новозаветное время, прошу прощения, в новозаветное время, для того, чтобы стать членом церкви, определенно нужно получить спасение посредством прощения грехов через Иисуса. 침례를 받은 사람. Тот человек, который получил
крещении. 그 사람이 신약시대 교회의 구성원이에요. Тот человек, такой человек, является действительно членом церкви в новозаветнее время. 그것을 정확하게 광야의 교회의 예를 들어서 설명해 주시는 거예요. И об этом очень четко описывается через 40-летнюю пустынную жизнь израильского народа. 광야 교회는 교회의 구성원이 무엇인지를 정확하게 알려주고 있습니다. Пустынная церковь – это четкое описывание образа новозаветней церкви, которая должна быть. 그리고 하나님께서 역사하실 수 있는 참된 교회는 И также истинная церковь, которая в истории сможет служить, 가장 먼저는 구성원이 올바르게 되어 있어야 в 되겠죠. первую очередь, вот эти члены церкви, которые имеются в этой церкви, должны быть правильными. 교회의 구성원이 대부분이 구원을 받아야지 Когда только члены церкви, которые присутствуют внутри этой церкви, когда большое количество получит спасение, будут спасенными, 그 가운데에서 하나님이 힘있게 역사하실 수가 있겠죠. только тогда этот человек, только тогда Господь через эту церковь сможет действовать. 예를 들면 На примере вам. 교회에 10명이 출석을 합니다. Вот в церкви прихожан 10, да? 근데 8명에서 9명이 구원을 받고 1명이 구원을 받지를 않았어요. Из этих 10, 9 человек получили спасение, 8-9 получили спасение, но один не получил. 그렇다면 하나님이 역사하시는데 문제가 없습니다. Если это так, тогда никакой затрудненности, никакой проблемы для работы Господа через эту церковь нету. 하지만 한두 명이 구원을 받고 Но если 1-2 человека получили спасение, 8명, 9명이 구원을 받지를 않았다면 8-9 человек не спасенные в этой группе, 하나님이 그것을 통해서 역사할 수 없습니다. тогда Господь не сможет работать через такое собрание. 그리고 교회 구원받은 사람이 5명이고 И если 5 человек будут спасенными в группе, 또 구원받지 못한 사람이 5명 있다면 а не спасенных 5 тоже, 그 교회는 성장이 굉장히 느릴 수밖에 없을 거예요. рост церкви, такой церкви, будет очень медленным. 그리고 교회에서 말씀을 전하고 И когда проповедуется слово в церкви, 앞에서 중요한 일을 결정하는 일꾼들이 работники, которые стоят на передовых позициях, которые принимают важные решения для церкви, 확실하게 구원을 받아야지 하나님께서 힘있게 역사하실 수가 있을 когда 겁니다. только такие люди определенно будут спасенными, истинно спасенными людьми, только тогда Господь сможет работать через такую церковь. 교회는 Церковь 머리 대신 하나님의 몸입니다. – это тело Господа, который является главою всего. 머리의 뜻을 무엇이 이루죠? Воля главы в чем заключается? 머리가 생각하는 것을 몸이 이루잖아요. 그렇죠? Воля главы о том, что он хочет сделать, чтобы тело, повинуясь этому, делало. 근데 머리의 뜻이 몸을 통해서 이루어지려면 Но если воля головы исполняет, тело исполняет эту волю, 교회를 구성하는 대부분이 구원을 받아야 되는 거예요. тогда для этого, чтобы полностью было правильное исполнение хотений главы, все члены церкви должны полноценно быть спасены. 그래야지 그 교회를 통해서 하나님이 힘있게 역사하실 수가 있는 Только 것입니다. тогда через такую церковь Господь сможет работать. 여기 중요한 하나의 예가 있는데 Здесь есть очень важный пример один. 사도행전 19장입니다. Деяние 19 глава. 사도행전 19장 8절로 10절. Деяние 19 глава с 8 по 10 стихи. 사도행전 19장 Деяние 19 глава с 8 по 10 стихи, 155 страница с конца Библии. 8절로 10절. С 8 по 10 стихи. 같이 한번 읽어볼까요? Деяние 19 глава с 8 по 10 стихи. Если нашли, давайте вместе прочитаем. «Приходя в синагогу, но он не боязненно проповедовал 3 месяца, беседуя и удостоверяя о Царствии Божием. Но как некоторые ожесточились и не верили, злословя путь Господень перед народом, то он, оставив их, отделил учеников и ежедневно проповедовал в училищнического тирана. Это продолжалось до 2 лет, так что все жители Асии слышали проповедь о Господе Иисусе, как иудеи, так и эллины». 방금 읽은 이 내용은 Слова, которые мы только что вместе с вами прочитали, 사도 바울께서 에베소에서 이제 2년 동안 전도한 내용이 기록된 말씀이에요. это запись того, что апостол Павел проповедовал Эфесе в течение 2 лет. 사도 바울이 3차 선교 여행 때
에베소로 떠나서 이제 에베소에서 2년 동안 전도를 했습니다. Апостол Павел отправился в третью свою миссионерскую поездку и на 2 года уехал в Эфес. 에베소는 지금의 이제 터키 지역이에요. Эфес — это сегодняшняя Турция. 소아시아 지역에서 사실은 가장 큰 지역이었다라고 Это 합니다. говорится, что это был самый большой город в Малой Азии на тот 근데 момент. 사도 바울이 처음에 이 에베소에 도착을 했는데 8절에 보면 Но когда апостол Павел впервые прибыл в Эфес, в 8 стихе сказано: 회당에 들어가 석 달 동안 담대히 하나님의 나라에 대하여 강론하며 건면하되 Придя в синагогу, он небоязненно проповедовал 3 месяца, беседуя, удостоверяя о Царстве Божьем. 에베소에 갔을 때 처음 석 달을 유대인의 회당에서 말씀을 전했어요. Когда он пришел в этот Эфес, в первую очередь, куда он пошел? Он пришел, придя в синагогу, и там проповедовал это 하나님의 слово. 말씀을 전하고 Проповедовал Слово Божие, 또 강하게 믿어야 될 것을 권면했어요. и также удостоверял о том, что нужно верить в Царствие. 여기 유대인의 회당에 모인 사람들은 어떤 사람들입니까? Вот место, синагога, в которой собирались люди. Какие люди там собирались? 이제 유대교를 믿는 사람들이잖아요. Это 그렇죠? те люди, которые собирались в этой местности, собираются еврейские синагоги. Это те люди, которые веруют в иудаизм. 구약 성경에 익숙했던 사람들이고 Это те люди, которые приняли для себя Ветхий только Завет. 그리고 하나님에 대한 믿음과 열심이 대단했던 사람들이죠. И это те люди, которые знакомы с Ветхим Заветом, имеют веру и ревность к Богу. 근데 문제는 무엇입니까? Но в чем же, однако, проблема заключается? 예수 그리스도의 복음을 받아들이지 않아서 생명이 없는 사람들이었어요. И это были теми людьми, которых не было жизни. Они не приняли Иисуса. 그러니까 하나님에 대한 열심은 있고 하나님은 믿지만 구원받지 못한 사람들이었습니다. Конечно же, у них было рвение, была ревностность к Господу, но у них не было спасения. 그러니까 어떻게 돼요? Тогда что происходило? 9절에 В 9 стихе 그러니까 어떻게 되죠? 9절이 아니구나. 그러니까는 9절에 보면 읽어주세요. 9 стих я прочитаю. «Но как некоторые ожесточились и не верили, злословия путь Господень перед народом, то Он, оставив их, отделил учеников и ежедневно проповедовал в училище некого тирана». 그러니까 그들 중에 일부가 바울이 전하는 복음의 말씀을 비방하고 또 회방하고 또 핍박하는 그런 일들이 있었어요. Были такие события, были такие дела, что некоторые ожесточили свое сердце и начали злословить путь Господень, злословить то слово, которое он проповедовал, апостол Павел. 그때 바울이 어떻게 했습니까? Павел что сделал на тот момент? 그들을 떠나서 ушел 따로 от них. 제자를 세우고 Отойдя от них, он отделил отдельных учеников, отделил учеников своих. 먼저는 그들을 떠났어요. В первую очередь он отошел от них. 왜냐하면 그들은 하나님을 믿고 열심은 있었지만 구원받은 사람들이 아니었습니다. Почему? Потому что они хоть и были усердными людьми, которые усердно веровали в Бога, но они не были спасенными. 생명을 얻지 못한 그들을 떠났습니다. От тех людей, которые не приобрели жизнь, он ушел, отошел от них. 그 유대인의 회당에 있었던 대부분의 사람들이 그러했고 Потому что на тот момент в синагоге те люди, которые там находились, большое количество людей были таковыми. 그 안에서 말씀을 듣고 구원을 받은 사람들은 적은 숫자였었어요. Среди всех этих многочисленных людей, те люди, которые услышали и поверили, было малое число. 그 작은 수의 사람들을 제자들을 데리고 나와서 따로 세웠습니다. И этих малых людей, по количеству людей, своих учеников, которых он избрал, он отвел в разные стороны, отделил их. 그리고 나서 두란노 서원을 중심으로 2년 동안 가르쳤습니다. И также 말씀을 전했죠. и у некого тирана, здесь сказано, продолжал, проповедовал, учить их 2 года еще. 그랬더니 어떻게 되었습니까? После этого что произошло? 19장 20절 19 глава, 20 стих. 20 стих. Вместе прочитаем. «С такой силой возрастало и возмогало Слово Господне». 주의 말씀이 힘이 있어 흥왕하여 세력을 얻으니라. С такой силой возрастало и возмогало Слово Господне, здесь сказано. 그 가운데 많은 사람들이 구원을 받는 역사가 나타났다라는 것을 말씀하고 있습니다. Об этом здесь говорится, что через это многие количество людей, видя все это, приобрели истинное 이것을 спасение. 보면 우리가 생각할 수 있는 게 있어요. Когда мы смотрим на это, мы можем о чем-то подумать. 그 유대인 회당에는 하나님을 믿는다라고는 하지만 생명 없는 사람들이 대부분이었습니다. Большинство еврейских синагог, которые проживали в той местности, хоть и говорили, что они веруют в Господа, но они не были спасенными людьми. 근데 그 안에 Но даже внутри, среди них,
작은 수의 구원받은 사람들이 그 안에 있다 하더라도 Даже если среди них есть малое количество людей, которые получили спасение, 머리의 뜻을 이룰 수 있는 몸이 될 수가 없는 거예요. они не смогут стать теми людьми, они не могут стать тем собранием, через которое исполняется воля головы. 그래서 사도 바울은 작은 수이지만 Поэтому апостол Павел, хоть и малое количество было, 그들을 구별해서 따로 세웠습니다. но вот этих малых людей, малое количество людей, которые приобрели спасение, он отделил от них. 그래서 두란노 서원에서 И в отдельной местности, 확실히 구원을 받은 사람들을 중심으로 только лишь по принципу тех людей, которые истинно получили спасение, 그들이 서로 определенно, 하나가 되고 они стали едиными, 그들이 서로 사랑하고 они друг друга возлюбили, 그들이 서로 교제를 나누고 они друг друга вместе общались. 그들이 봉사하고 희생하고 수고하는 가운데에서 복음을 전하니까 어떻게 됩니까? Трудились в трудах, пожертвованиях и стараниях, проповедуя Евангелие. Даже это малочисленное. Что с ними дальше произошло? Что 아시아 произошло с 지역에 있는 Евангелием? 거의 모든 사람들이 말씀을 듣고 구원의 역사가 정말 힘있게 나타나게 된 거예요. Посредством этой малой группы, на всю на всю Малую Азию распространилось это Евангелие, и многие люди услышали его. 그래서 하나님이 역사하실 수 있는 참된 교회는 И та церковь, через которую Господь сам сможет работать, 확실히 구원받은 사람들로 이루어져 있어야만 только лишь, когда там будут истинно спасенные люди, 머리의 뜻이 몸을 통해서 정확하게 전달이 되고 그 뜻을 이룰 수가 있는 거예요. только в той церкви, где есть определенно спасенные люди, через такую церковь будет исполняться воля Господа, так как исполняется воля главы, которая хочет, чтобы тело двигалось. 그래서 교회 안에 있는 사람들이 Поэтому люди, которые находятся в церкви, 구원을 확신하고 아니, 구원을 должны- 확증하는 것이 너무나도 중요한 문제다라는 거예요. убеждаться во своем спасении в церкви, это поэтому является очень важным аспектом для жизни. 그게 가장 첫 번째입니다. И это самое первое. 그게 가장 기본이에요. И это самое основное. 이 안에 있는 사람들의 구원이 확실해야 되는 것입니다. Те люди, которые находятся сейчас в этом месте, определенно утвердиться во своем спасении. Это очень важная вещь. 그리고 바로 나와서 세워졌다라고 그랬어요. 그렇죠? Поэтому здесь дальше сказано, что он отделился от них и дальше начал развивать их. 오랫동안 교회를 다녔어요. Большое количество времени ходили в 구원을 받지 церковь, 못했다가 но не получили спасения. 말씀을 듣고 Но посредством слышания слова 이제 구원을 받게 되었어요. они получили спасение, 그럼 어떻게 해야 осознали 될까요? истину. Что они дальше сделают? 나와야 되는 거예요. Должны выйти оттуда. 열심히 교회를 다녔는데 구원을 받지를 못했어요. Усердно ходили в церковь, но не смогли получить этого спасения. 그럼 그 교회는 복음이 있는 교회일까요? 없는 교회일까요? Тогда это церковь, в которой есть благая весть или нету? 교회가 존재하는 목적이 무엇입니까? В чем же суть жизни церкви? Для чего существует сама церковь? 복음을 전하고 Проповедовать Евангелие. 사람을 구원받게 하는 일이 교회가 하는 일이에요. Церковь заключает в себе дело спасения людей новых. 오랫동안 열심히 다녔는데 Но в эту церковь большое количество времени я ходил, 복음을 알지도 못하고 я не знал о благой вести даже. 구원도 받지 못했다면 Если человек не приобрел спасение через 그 эту 교회는 церковь, 복음이 없는 교회죠. тогда эта церковь является той церковью, в которой нету Евангелия и 뭐 нету 어떻게 해야 благой 됩니까? вести. Тогда что нужно делать? 나와야 되는 거예요. Нужно уходить оттуда. 나와서 구별돼야 되는 것입니다. Нужно выходить оттуда, отделяться от этой группы. 여기 갔다 저기 갔다 여기 갔다 저기 갔다 왔다 갔다 해서는 안 되는 거예요. Туда-сюда, сюда пришел, посетил, там пошел, посетил. Здесь бегать туда-сюда нельзя. 정확하게 구별이 돼야지 하나님께서 역사하실 수가 있는 겁니다. Обязательно нужно отделяться. Четко нужно определить и отделиться, тогда только Господь покажет. 그리고 광야교회는 Не так же пустынная церковь в пустыне. 하나님이 거하시고 Там Господь работал с ними 그리고 вместе, 하나님이 пребывал с ними вместе. 그러니까 빠짐없이 다니시고 И поэтому здесь сказано, что Господь все время был среди них, 그리고 행하시고 ходил с ними, 역사하셨습니다. работал и действовал через них. 출애굽기 29장 한번 보겠습니다. Давайте откроем Исход 29 главу. 출애굽기 29장 Исход 29 глава. Исход 29 глава. 출애굽기 29장 45절 Исход 29 глава. 45절로 46절 45 и 46 стихи. 90-я страница с конца Библии, с начала Библии.
Исход 29 глава, с 45 по 46 стихи заключительно. 같이 한번 읽어볼까요? 45 и 46 стихи. Если нашли, вместе прочитаем. «И буду обитать среди сынов Израилевых, и буду им Богом, и узнают, что я Господь Бог их, который вывел их из земли египетской, чтобы мне обитать среди них. Я Господь Бог их». 하나님의 이스라엘 민족을 양의 피를 통해서 왜 애굽에서 건져내셨을까? Почему же Бог избавил израильтян из этой рабской жизни, из Египта? 그 이유가 여기 기록되어 있죠. Об этом записано здесь, в этих стихах. 내가 이스라엘 자손 중에 거하여 그들의 하나님이 되리니. Причина в том, чтобы они узнали, что я Господь Бог их, который вывел их. 하나님이 거하고 그들의 하나님이 되기 위해서죠. Для того, чтобы стать их Богом, для того, чтобы управлять ими. 그래서 46절에도 И в 46 стихе 그들 중에 거하려고 그들을 애굽 땅에서 인도하여 낸 줄을 알리라. и чтобы узнали, что я их Господь, который вывел их из земли египетской. 하나님께서 이스라엘 민족을 출애굽시켜 주신 이유는 Причина, почему же Господь избавил израильтян из этого, и вывел их из Египта, 그들 가운데에서 거하시기 위해서 불러내셨다라는 거예요. Он вызвал их, Он освободил их из этого места для того, чтобы пребывать в дальнейшем с ними вместе. 그 안에 거한다라는 것이 무슨 뜻입니까? Обозначение слов, что я буду среди них, о чем говорит? 하나님이 그들 중에서 주가 되고 또 그들의 왕이 되고 그들을 간섭하고 그들을 다스리고 그들을 이끌어 가신다라는 내용이죠. Это 뜻이죠. смысл слова, смысл слова заключается в том, что буду обитать среди них, буду царствовать над ними, буду управлять над ними и буду рядом с ними. 그래서 레위기 26장 12절에 보면 Левит 26 главе, 나는 12 너희 중에 стихе, 행하여 너희 하나님이 되고 너희는 나의 백성이 될 것이니라. Левит 26 глава, 12 стих. «И буду ходить среди вас, и буду вашим Богом, а вы будете моим народом. 내가 너희 중에서 행하며 И буду ходить среди вас». 하나님이 그 가운데에서 빠짐없이 다니시면서 일하고 역사하시겠다라는 것을 말씀하시는 것이죠. Это говорит, что Господь будет действовать среди них, будет все время ходить среди них. 마찬가지로 Точно так же, 신약 시대의 교회는 в эпоху Нового Завета, 하나님이 거하시는 집입니다. церковь – это Дом Божий. 광야 교회가 하나님이 거하시는 하나님의 집이었듯이 Точно так же, как в пустынной церкви Господь пребывал в этой церкви, в пустынной, 신약 시대 교회는 하나님께서 거하시는 하나님의 집이에요. а новозаветнее время церковь – это Дом Божий, в котором сам живет Бог. 그리고 이 교회 가운데에서 하나님이 다니시면서 간섭하시고 역사하시고 다스려 나가시는 것입니다. И через эту церковь в новозаветнее время Господь среди этого ходит и обитает здесь, и работает через эту церковь. 그리고 이 가운데에서 하나님의 역사를 나타내 주시는 거예요. Среди всего этого Господь показывает свою работу и действие. 그래서 방금 읽었던 출애굽기 말씀과 И то слово, которое мы только что с вами прочитали об исходе, 또 레위기 말씀을 사용해서 신약 성경에다가 또 말씀을 하셨습니다. и также используя Левит, который только что прочитали, и в исходе те местописания, которые прочитали, эти все слова используются для прообраза новозаветнего времени. 고린도 후서 6장입니다. Коринфянам, 2 Коринфянам 6 глава, 고린도 후서 6장 2 Коринфянам 6 глава, 6장 16절로 18절 2 Коринфянам 6 глава, 16 по 18 стихи. 2 Коринфянам 6 глава, с 16 по 18 стихи. Второе Коринфянам 6 глава, 16 по 18 стихи. 223 страница с конца Библии. 읽어주세요. Я прочитаю. «Какая совместность храма Божия с идолами? Ибо вы храм Бога живого, как сказал Бог. Вселюсь в них и буду ходить в них, и буду их Богом, и они будут моим народом. И потому выйдите из среды их и отделитесь, говорит Господь, и не прикасайтесь к нечистому, и я приму вас, и буду вам отцом, и вы будете моим
моими сынами и черями, говорит Господь Вседержитель. 까끄스카잘복 하나님께서 구약 성경에 이렇게 말씀을 하셨다라고 하면서 이야기를 하시는 거예요. Как сказал Бог? Здесь говорится, как сказал Бог, и все, что Он сделает, все, что Он будет делать, об этом описывает. 내가 저희 가운데 거하며 두루 행하며 나는 너희의 하나님이 되고 저희는 나의 백성이 되리라 하셨느니라. Вселюсь в них и буду ходить в них, и буду их Богом, и они будут моим народом, здесь сказано. 하나님은 그렇게 하시기를 원하시는데 Господь хочет так сделать. 그러기 위해서는 А для того, чтобы это произошло так, 너희는 저희 중에 나와서 따로 있고 вы должны отделиться оттуда, выйти. 구별돼야 될 것을 말씀하고 계십니다. Об этом здесь говорится об отделении. 자, 생각해 보시죠. Сами подумайте. 이스라엘 민족이 애굽에 있으면 하나님이 그들을 다스릴 수 있을까요, 없을까요? Если израильский народ пребывал бы до сих пор в Египте, если бы он находился в Египте, смог бы Господь управлять ими? 없어요. Нет. 애굽에 있으면 애굽에는 바로 왕이 있잖아요. Если израильтяне пребывали бы в Египте, у Египта есть свой царь. 그리고 바로 왕의 종노릇을 하고 있잖아요. Тогда у царя есть также свои слуги, они повиновались ему. 거기서는 하나님께서 이스라엘 민족을 다스릴 수가 없습니다. Среди этого общества Господь не смог бы управлять израильским народом. 그래서 하나님이 이스라엘 민족을 다스리기 위해서는 그 애굽에서 구별되어야만 되었어요. А для того, чтобы править этим израильским народом, поэтому Господь вывел их из этого народа. 그래서 이스라엘 민족을 애굽에서 빼내신 겁니다. Поэтому Господь вывел и забрал этот народ свой из среды египетской. 마찬가지로 Точно так же, 하나님께서 이 세상에서 따로 구원받은 사람들을 불러내야만 только лишь, когда Господь призовет из среди этого мира спасенных людей, отделит. 거기서 하나님이 왕이 되고 Для этих людей Господь становится царем, 머리로서 몸을 다스릴 수가 있는 거예요. становится главою, и только тогда он может управлять этим собранием людей 그래서 отдельных. 너희는 저희 중에 나와서 따로 있고라고 했습니다. И поэтому он там сказал, вы выйдите и отделитесь из среды их нечестивых. 즉 구별되어야지 하나님의 다스리심을 받을 수 있다라는 거예요. Это обозначает то, что только когда отделишься от этого, отделишься от нечистоты, только тогда Господь сможет тобой управлять. 그 구별된 무리가 바로 교회입니다. И это собрание, которое отделено от этого мира, является церковью. 세상과 구별된 교회 안에서 하나님의 다스리심과 하나님의 인도하심이 있다라는 거예요. Та церковь, только та церковь, которая отделена от этого мира, то собрание, которое отделено от этого мира, только в ней Господь может стать главою, и только в ней Господь может работать и править ею. 구원을 받았어도 Даже если получили спасение. 여전히 세상에 섞여 있고 Но если после получения спасения человек все равно связан с этим миром, 또 세상과 구별된 교회 가운데 없다라면 если он не пребывает в церкви, которая отделена от этого мира, 그 사람을 통해서는 하나님의 역사가 나타날 수가 없습니다. Господь через этого человека работать не сможет. 하나님의 다스리심과 역사는 교회 안에 있기 때문에 Из-за того, что правление и работа Господа есть внутри церкви, 그 구원을 받고 나서 после получения спасения, 나는 교회가 없이도 혼자서 신앙생활 잘할 수 있고 혼자서 전도 잘할 수가 있다. если человек после спасения думает, что я после спасения и без церкви могу правильно, хорошей жизнью веры прожить, и без церкви могу проповедовать Евангелие, 나 혼자서 잘할 수 있다. я в одиночку все смогу сделать хорошо. 이렇게 생각하는 사람들도 있습니다. Есть такие люди, которые так считают, 그런데 그것은 있을 수가 없는 일입니다. но они глубоко заблуждаются. Так невозможно. 왜냐하면 구별된 무리 안에서 Почему? Потому что только лишь в отделенном собрании, в отделенной группе, 하나님의 행하심과 하나님의 다스리심이 있기 때문에 влияние Господа и работа Господа только лишь в отдельные собрания происходит. 그리고 그 가운데에서 И среди этого всего 하나님의 역사가 나타나는 것입니다. тогда воля Божия проявляется. 광야교회에서 하나님이 거하신 것이 사실이고 И истиной заключается то, что Господь в пустынной церкви также правил над всем народом. 그리고 광야교회에서 하나님께서 행하시면서 실제로 이스라엘 백성들을 다스리셨습니다. И это правда, что Господь ходил по этой пустынной церкви, управлял фактически всеми ролями царем над людьми. 그거를 생각하시면서 한번 출애굽기 그 광야 40년을 쭉 읽어보셔도 좋으실 것 같아요. И задумываясь об этом,
задумываясь об этой теме, хотелось бы, чтобы вы немножко еще один раз прочитали исход книгу. 다 하나님이 간섭하시고 다 하나님이 다스려 가시잖아요. 그렇죠? Почему? Потому что там всем управляет сам Господь. Царем для этих людей является сам Господь на тот момент. 그들을 간섭하시고 하나님의 역사를 나타내 주셨어요. Он управлял, играл роль управленца над этими людьми. 그와 마찬가지로 Точно так же, 지금도 교회 안에서 주님께서 다니시면서 간섭하시는 것이 맞고 точно так же является истиной тот факт, то, что Господь сейчас в новозаветнее время пребывает внутри этой церкви и управляет ею также. 교회 안에서 왕으로서 우리를 다스리시는 것이 맞고 И является истиной то, что Он как царь над нами является руководителем. 그리고 그 교회를 통해서 일하시고 하나님의 역사를 나타내시는 것이 맞다라는 거예요. И правильным является то, что Он через такую церковь работает и показывает свои дела. 그 모든 것을 교회 안에서 이루어 가시는 거예요. Все это происходит внутри церкви. 따라서 교회가 없이는 아무것도 할 수 없습니다. Однако, без церкви ничего достичь невозможно. 그렇기 때문에 교회가 너무나도 소중하고 너무나도 귀할 수밖에 없는 거예요. Поэтому церковь не может не цениться. Поэтому церковь является очень важным аспектом в жизни человека. 교회가 없이는 아무것도 할 수가 없어요. Потому что без церкви ничего достичь невозможно. 그런데 이제 광야교회에서 주님이 그 안에 거하시고 두루 다니시면서 다스리신 것이 틀림이 없었잖아요. 그렇죠? Конечно же, очевидно то, что Господь в этой пустынной церкви находился вместе с ними и работал 그런데 через 그 них. 광야교회의 구성원이었던 그 이스라엘 민족들 중에서는 어떤 사람들은요. Однако некоторые израильтяне, члены пустынной церкви, что они делали? 하나님이 진짜 내 안에 계신가? 안 아니, 계신가? 의심하는 사람들도 있었어요. Были те члены пустынной церкви, которые начали сомневаться, пребывает ли в нас Господь или нет. 출애굽기 17장 Исход 17 глава. 7절. Исход 17 глава. 출애굽기 17장 7절. Исход 17 глава. 76 страница от начала Библии. 출애굽기 17장 7절. Исход 17 глава. 읽어주세요. 17 глава, 7 стих. Если нашли, я прочитаю. «И нарек месту тому имя Масса и Мерива, по причине укорения сынов Израилевых, и потому что они искушали Господа, говоря, есть ли Господь среди нас или нет». 하나님이 정말로 계신지 안 계신지 모르겠다. Есть ли Господь среди нас или нет, не знаем. 분명히 그 안에 하나님께서 거하시고 다스리시고 함께 하셨는데 그것을 느끼는 사람도 있지만 못 느끼는 사람도 있었어요. Господь действительно пребывал среди них, но были люди, которые ощущали это и которые сомневались в этом. 마찬가지로 지금도 Точно так же и сейчас. 신약 시대에 교회에 주님이 거하시고 В новозаветнее время Господь пребывает внутри этой 도를 церкви. 행하시고 Он находится среди всего этого собрания, ходит среди этого собрания, 간섭하시고 다스리고 일하시고 계시죠. работает, управляет, царствует над всем этим. 근데 어떻게 하나님이 역사하신다라는 것을 아시겠어요? Но как вы понимаете, чувствуете, что Господь управляет этим? 아니면 이 이스라엘 민족처럼 진짜 내 안에 계신가 안 계신가 잘 모르겠다 이렇게 생각을 하셔요? Или думаете, как израильский народ, пребывает ли в нас Господь или нет? 어떤 사람들은 주님이 이 가운데 역사하신다라는 것을 깨닫고 마음에 감동이 되고 교훈이 되는 사람이 있는가 하면 Если есть те люди, которые ощущают в действительности присутствие Господа среди этого собрания, если есть люди, которые наставляются через это, если есть те люди, у которых действительно есть такие мысли в сердце, 근데 어떤 사람은 이 안에 주님이 정말로 계신지 안 계신지 모르겠다 이렇게 하는 사람들도 있어요. но могут быть также противоположно те люди, которые могут сомневаться, действительно ли Господь пребывает, действительно ли Господь совместно пребывает в этом собрании или нет. 그렇다면 주님이 두루 다니고 두루 일하시고 똑같이 나타내 보여주시는데 Поэтому Господь, окружая все это, всегда ходя по этому собранию, работает по каждому. 누구는 알고 누구는 알지 못하고 Но некие люди осознают это, а некие не понимают. 누구는 깨닫고 누구는 깨닫지 못하고 Некий человек понимает, некий человек не понимает. 그 차이가 뭘까요? В чем же разница тогда?
똑같은 걸 보여주시는데 Одинаковые вещи показывает Господь. 빈틈없이 똑같이 두루 다니시는데 Без всяких различий каких-то. Он все время кружит над этим собранием, все время показывает свои дела. 우리 안에도 그럴 수도 있죠. Внутри нас точно такое может 확실히 произойти. 구원을 받았어도 Даже если определенный человек получил спасение, 하나님이 함께 하심을 확실하게 느끼며 살아가는 사람들이 있고 есть люди, которые действительно на самом деле ощущают присутствие в его жизни Господа и живут такой жизнью. 주님이 나와 함께 하시는지 내 안에 함께 하는지 정말로 있는지 없는지 의심하는 사람들도 있고 Но есть те люди, которые сомневаются в своей жизни. Действительно ли Господь во мне присутствует? Действительно ли Он же есть в моей жизни? 똑같은 것을 보고 똑같은 것을 공급받는데 Одинаковое видят, одинаковое наставление получают эти люди. 사람들의 모습이 다를 수가 있죠. Но образ людей у каждого может быть разным. 그 차이는 무엇일까요? В чем же различие? В чем же разница этому? 그 차이는 В чем же разница? 이 차이는 간절함의 차이라고 생각을 합니다. Я считаю, что эта разница заключается в желании человеческом. 얼마나 정말로 간절함을 가졌냐에 따라서 В зависимости от того, что насколько у него искреннее желание есть. 그것을 깨닫고 감동이 되고 감사가 되는 사람이 있는가 하면 Если есть человек, который действительно за все благодарен и действительно для него является очень приобретает что-то наилучшее через это время. 그 간절함이 없기 때문에 Но из-за того, что у некого человека нету желания, нету такого хотения, 아 진짜 계신가 안 계신가 действительно ли он есть или нету его, 잘 모를 수도 있어요. он может и хорошо не понимать этого. 예수님께서 Иисус, 3년 반 동안 예루살렘 땅을 두루 다니실 때 когда Иисус 3,5 года ходил по Самаре, 3년 반 동안 예루살렘 땅을 두루 다니실 때 3,5 года ходил по Иерусалимской земле, 예수님이 누구를 치료해 주셨습니까? кого же излечил Иисус? Кого же исцелил Он? 정말 간절한 마음을 가진 사람들, Тех людей, которые действительно искреннее желание имели. 고침받기를 간절히 원하는 사람들이었죠. Те люди, которые искренне желали исцелиться, тех людей Иисус исцелял. 요한복음 4장에 보면 От Иоанна в 4 главе, 예수님께서 사마리아 땅으로 들어간 내용이 기록되어 있습니다. там записывается случай и событие, когда Иисус вошел в самарянскую землю, в Самарию. 그 당시에 유대인들은 На тот момент евреи, 사마리아를 통과하지 않고 돌아서 예루살렘으로 갔어요. тогда евреи, когда шли в Иерусалим, они этот город Самарии обходили стороной, потом шли в Иерусалим. 왜냐하면 유대인들은 사마리아 사람들을 부정하게 생각을 했습니다. Почему? Потому что евреи считали нечистыми людьми самарян. 그래서 그들이 사는 땅을 밟는 것조차도 부정하게 여겼어요. Поэтому они считали, что даже не могут наступать на ту землю, где живут эти самаряне. 근데 예수님은 Но Иисус, 사마리아 땅으로 들어가셨어요. Он вошел в этот город Самарию. 왜요? Почему? 사마리아 여인을 만나기 위해서. Для того, чтобы встретиться с самарянкой, женщиной. 왜냐하면은 사마리아 여자를 만나기 위해서. Для того, чтобы встретиться с этой самарянкой. 사마리아 그 여인은 죄가 많은 사람이었죠. Это блудница самарянка была. Блудница, у нее много грехов. 남편이 몇 명이었습니까? Сколько у нее мужей было? 5명이었어요. 5. 굉장히 죄가 많은 여인이었어요. Это была женщина, у которой было много греха на самом деле. 부정한 여인이었죠. Конечно же, она была действительно нечистой. 근데 예수님은 그 여인을 만나기 위해서 사마리아 땅으로 Но для 들어가셨습니다. того, чтобы встретиться с этой женщиной, с этой самарянкой, поэтому он вошел в этот город Самарии. 하지만 이 사마리아 여인이 죄가 많은 여인은 사실이지만 Хоть и является истиной тот факт, то, что эта женщина была греховной, 이 여인은 정말로 메시아가 오기를 간절히 바라는 여인이었어요. но эта женщина была той женщиной, которая истинно верила в пришествие Мессии. 앞에 요한복음 4장 25절 말씀 От Иоанна 보면 4 глава 25 стих, обратим внимание на экран, женщина говорит ему: «Знаю, что придет Мессия, то есть Христос. Когда Он придет, то возвестит нам все». 그는 비록 죄가 많은 여인인 것은 확실하지만 Хоть и правда то, что эта женщина является большой грешницей, 메시아가 오기만을 간절히 바랬던 여인이었어요. но эта женщина действительно та женщина, которая искренне желала пришествия и ждала пришествия Мессии. 그러니까 예수님이 어떻게 하시죠? Тогда Иисус что сделал? 그 여인을 일부러 찾아가서 만나 주셨잖아요. Иисус намеренно посетил и встретился с этой самарянкой женщиной. 예수님께서 예루살렘으로 가실 때 Когда Иисус пошел в Иерусалим, 여리고성을 지나서 사마리아로 가셨습니다. он перешел Иерихон в Самарию.
и так вошел в Самарию. 여리고 성도 죄악의 도시죠. Поэтому Иерихон город, также он через Иерихон прошел. Иерихон город являлся также городом греха. 근데 예수님께서 굳이 왜 죄악의 도시로 Но 들어가셨을까요? почему же, помимо этого, Иисус вошел в этот город Иерихон? 그 이유는 바로 Причина этому, 뽕나무 위에서 예수님을 만나기를 간절히 원하는 그 삭개오를 만나기 위해서. причина в том, чтобы он хотел встретиться с человеком вроде как Захея, который страстно жаждет встретиться с Иисусом на тутовом дереве. 삭개오는 키가 굉장히 작았습니다. И это тутовое дерево, у него величина была маленькая. 너무 예수님을 만나고 싶은데 볼 수가 없는 거예요. А у этого, извиняюсь, у этого человека Захея рост очень маленький, и он хочет очень увидеть этого 어떻게 Иисуса. 했어요? Тогда что сделал? 뽕나무 위에 올라가가지고 예수님을 На 만나. дерево залез для того, чтобы увидеть Иисуса. 정말 예수님을 만나고자 하는 그 간절한 마음이 있었습니다. Искреннее желание встретиться с Иисусом у него. 그 было. 삭개오를 만나 주시러 예수님이 찾아가신 거예요. Для того, чтобы с этим Захеем встретиться, поэтому Иисус вошел в этот город Иерихон. 또 그 여리고를 통과할 때 누구를 만났습니까? И также, когда переходил этот Иерихон, также еще с кем встретился? 소경 거지 바디메오를 만났습니다. Встретился с Вартимеем, слепым, нищим. 그 소경 거지 바디메오가 예수님을 만나기 위해서 기다리고 있다라는 것을 예수님이 알았을까요, 몰랐을까요? Иисус знал ли, что этот Вартимей, слепой нищий, ждет его искренне? 예수님께서 여리고를 지나가신 이유는 Почему же он прошел по Иерихону? 삭개오와 Захей, 소경 거지 바디메오를 만나기 위해서 일부러 가신 거예요. слепой нищий Вартимей, чтобы с этими двумя людьми встретиться, специально зашел в этот город Иерихон. 그들의 공통점은 무엇이었습니까? В чем же отличие было? 예수님을 찾는 사람들이었어요. В чем же не отличие? В чем же схожесть этих людей двух? Они искренне искали самого 정말 Иисуса. 간절하게 찾는 사람들이었어요. Искренне Иисуса искали. Они были действительно такими людьми. 그게 그들의 공통점이었어요. И эта схожесть их объединяла этих людей все. 그리고 예수님께 많은 사람들이 나와서 고침받기를 원할 때 И когда люди многие хотели прийти к Иисусу, когда хотели получить исцеление от Него, 예수님은 소경 거지 바디메오에게 물었습니다. тогда Иисус у этого слепого Вартимея, нищего, спросил, 내가 너에게 무엇을 주기를 원하느냐? что ты хочешь получить от меня? 예수님이 모르실까요? Иисус не знает разве, что Он 아니 хочет от 소경이 него? 뭘 원하겠어요? Слепой что захочет? 눈뜨기를 원하지 뭘 원하겠어요? Что он захочет? Конечно же, он захочет, чтобы он прозрел, чтобы он видеть начал. 예수님이 그거 모르시고 물었을까요? Иисус, не зная этого, спросил у него. 눈이 안 보이는데 당연히 보이는 거를 원하죠. Он слепой, конечно же, он хочет увидеть, чтобы его глаза прозрели. 그런데 그걸 알면서도 Но даже зная это, 예수님께서는 그 소경 거지 바디메오에게 слепому нищему Вартимею он задал вопрос такой. 내가 너에게 무엇을 주기를 원하냐라고 Что ты 물었습니다. хочешь, чтобы я тебе дал? 예수님은 Иисус. 그들의 입으로 자기의 마음을 표현하기를 원하셨어요. Иисус желал, чтобы эти люди своими устами засвидетельствовали то, что у них искреннее желание было в сердце. 얼마나 간절한 그 마음이 있는지 확인하고 싶었습니다. Насколько же он с искренним сердцем желал, чтобы эти люди своими устами свое желание изъявили. 너가 보기를 원하느냐? Хочешь увидеть? 너가 고침받기를 원하느냐? Хочешь получить исцеление? 예, 보기를 원합니다. Да, хочу видеть. 예, 고침받기를 원합니다. Да, хочу получить исцеление. 주님이 왜 그걸 물어보셨냐면 Почему же Господь на тот момент спросил его так? 이 사람이 얼마나 그것을 간절히 원하는지 Насколько же этот человек искренне желает этого? 그것을 알아보기 위한 것이었어요. Для того, чтобы узнать это, для того, чтобы они сказали это сами. 결국 간절히 찾는 사람, В конце концов, искренне жаждущий человек, искренне ищущий 정말 человек, 목이 마를 때 когда у него действительно горло пересыхает, 물을 간절히 찾잖아요. он искренне же ищет, он действительно искренне жаждет найти воду, да? 저도 지금 굉장히 목이 말라요. Сейчас у меня тоже горло пересохло. 물을 찾고 있는데 물이 없어요. Я ищу воду, воды нету здесь. 목이 마를 때 간절히 물을 찾잖아요. 그렇죠? Но когда горло пересыхает у человека, он действительно же жаждет это, правильно? 그런 마음으로 예수님을 찾는 사람. Но действительно с искренним сердцем, с искренним желанием ищущий Господа. 이런 사람들을 반드시 만나 주셨습니다. К таким людям обязательно Господь встречается с ними, встречался с ними. 지금도 마찬가지예요. Точно так же и сейчас. 지금도 예수님께서 어떤 사람들을 만나 주실까요? Сейчас Иисус с какими людьми будет встречаться?
간절히 찾는 사람. с теми людьми, которые искренне желают этого. 사막에서 물을 찾는 그 사람의 마음처럼 Точно так же, как сердце человека, который находится в пустыне, и в пустыне жаждя ищет воду. 예수님을 찾는 그 간절한 마음. Действительно, искреннее сердце искать Иисуса. 이런 사람들이 주님을 찾아주시고 오시고 С такими людьми сам Господь встретится, придет им навстречу. 만나주시는 것이 틀림이 없어요. Но нету определенно с такими людьми Господь встретится. Он 시편에- пойдет им навстречу. 시편에 이런 말씀이 있죠. В притчах есть такое слово. 내 입을 넓게 열라. 그리하면 내가 채우리라. Откройте уста свои шире, откройте рты свои шире, тогда я их восполню. 채워주시는 것은 주님께서 하시는 거지만 Восполняет сам Господь. 입을 벌리는 것은 사람이 해야 되는 А 거예요. раскрывать свои рты – это дело людей. Для того, чтобы раскрыть свои уста, это дело людей. 입을 닫고 있으면 Если человек закроет свои уста, 하나님이 채워주고 싶어도 채워줄 수가 없어요. Господь, если даже хочет восполнить эти уста, хочет восполнить эти рты, Он не сможет этого сделать. 근데 누가 입을 벌릴 수가 있습니까? Кто же сможет раскрыть тогда свой рот? 간절히 원하는 사람이 입을 벌리는 거예요. Искренне имеющий желание человек только такой может раскрыть свои уста. 간절히 원하는 마음이 없으면 입을 벌릴 수가 없어요. Если у человека нет определенно искреннего желания, он не сможет раскрыть свои уста. 새끼 새가 어미가 물어주는 음식을 줄 때 어때요? 쫙쫙쫙쫙 벌리고 있잖아요, 그렇죠? Маленькие голуби, да? Маленькие птенчики, которые хотят кушать, что они делают? Когда мать их приносит еду, они раскрывают свой клюв, и туда мать кладет, что им поесть. 왜요? Почему? 어미가 주는 먹이를 먹기 위한 간절한 마음이 있기 때문에. Почему они раскрывают эти маленькие птенчики, почему они раскрывают свои рта? Потому что у них есть определенное желание искреннее покушать. 마찬가지예요. Точно так же. 하나님은 부어주시고 싶으십니다. Господь хочет восполнить. 능력이 끝이 없는 하나님은 우리에게 부어주고 싶으셔요. Господь, который может все, у которого безограниченные силы, хочет восполнить наши рты. 능력을 채워주신 데에는 전혀 문제가 없어요. Для него чем-либо человека восполнить, что-либо дать человеку, для него не является 근데 проблемой. 문제는 무엇입니까? Но проблема в чем 입을 заключается? 벌려야 되는 사람의 문제예요. Проблема заключается в том человеке, который должен раскрыть эти рты. 누가 입을 열게 열까요? Кто же будет широко раскрывать свои 간절히 уста? 원하는 사람. Тот человек, который искренне желает этого. 그 사람이 입을 넓게 열지 않겠습니까? Разве не такой человек будет раскрывать свой рот шире? 그리고 그런 사람을 하나님께서는 반드시 도와주시지 않을까요? И разве такому человеку не будет ли Господь помогать и идти навстречу? 우리의 인생길을 살아가면서 많은 어려움들이 있습니다. В процессе нашей жизни есть много трудных моментов. 많은 도움이 필요할 때가 있어요. Есть много моментов, когда нам нужна помощь. 우리에게 도움이 필요할 때 Когда нам нужна помощь, 주님은 반드시 우리를 도와주러 오십니다. Господь обязательно идет нам на помощь. 근데 중요한 건 Но очень важное, 주님이 도와주러 오실 때 우리는 그 주님을 붙잡아야 된다는 거예요. является важным тот Господь, который придет который идет нам на помощь, его задержать. 주님은 его 도와주러 поймать. 오셨는데 Господь пришел помочь мне. 우리가 원하지를 않아서 그냥 지나치실 수도 있어요. Но если мы не захотим, Он может пройти просто лишь мимо. 누가복음 24장 보겠습니다. От Луки 24 глава. 누가복음 24장 От Луки 24 глава. 24장 13절. От Луки 24 глава. С 13 по 16 стихи. 누가복음 24장 13절로 16절. От Луки 24 глава. С 13 по 16 стихи. 98 страница с конца Библии. 읽어 주세요. С 13 по 16 стихи. Если нашли, я прочитаю. В тот же день двое из них шли в селение, отстоящее стадий на 60 от Иерусалима, называемое Эмаус, и разговаривали между собой о всех сих событиях. И когда они разговаривали и рассуждали между собой, и сам Иисус, приблизившись, пошел с ними, но глаза их были удержаны, так что они не узнали его. 예수님이 이제 부활하신 이후에 После того, как Иисус воскрес, 엠마오로 내려가서 두 제자에게 나타나 가지고 길에서 함께 동행을 하셨어요. спустился в местность, называемую Эмаус,
и встретился со своими двумя учениками. 근데 이제 제자들의 눈이 가리워져 가지고 예수님인지를 몰라봤어요. Но из-за того, что их глаза были удержаны, их глаза как будто были закрыты, они не узнали, что это Иисус. 같이 다니시면서 Вместе идя по этой дороге, 26절로 27절에 с 보면 26 по 27 стихи, 두 제자에게 예수님이 고난을 받은 이후에 영광을 얻어야 될 것을 쭉 말씀해 주셨어요. и также он этим ученикам сказал, не так ли должно пострадать Христу, и не так ли должно было произойти. 그리고 28절로 29절 한번 볼까요? Давайте 28 и 29 стихи посмотрим. 읽어주세요. 28 и 29 стихи. И приблизились они к тому селению, в которое шли. И он показывал им вид, что хочет идти далее. Но они удерживали его, говоря, «Останься с нами», потому что день уже склонился к вечеру. И он вошел и остался с ними. 그리고 그 두 제자가 이제 가려고 하는 것에 이제 가까이 다 왔어요. И вот куда они должны были прийти, к тому месту они уже приблизились. 그런데 예수는 Но Иисус 더 가려고 하는 것 같이 하시니 и он показывал им вид, что хочет идти дальше. 예수님은 그곳을 지나서 더 가려고 하시는 것처럼 하셨어요. Господь сделал вид, что Иисус сделал вид, что он уже хочет дальше идти. Он не хочет, как будто бы не хочет останавливаться и идет далее. 그때 두 제자가 어떻게 했습니까? Тогда два ученика что сделали? 붙잡았어요. Задержали его. 강권했죠? Удерживали его, попросили. 우리와 함께 하십시오. Останься с нами. 이미 날이 어두워졌으니까 Уже близится к вечеру время. 같이 계시면 좋겠습니다. Если ты с нами будешь, мы будем рады. 그거 붙잡았어요. И его удержали они. 그러니까 예수님이 그들을 이에sus? 따라서 그 집에 들어가셨어요. Иисус, последовав за этими людьми, за этими учениками, вошел в их дом. 그리고 그 집에서 떡을 같이 나눌 때 두 И когда они, преломив хлеб, вместе кушали, 제자들의 눈이 밝아져서 이분이 예수님이다라는 사실을 알게 되었어요. глаза этих учеников прозрели, и они поняли, что это Иисус. 자, 보세요. Посмотрите, 예수님이 제자들을 왜 찾아오셨습니까? почему же Иисус пришел к своим ученикам? 도와주려고, Чтобы помочь. 도움을 주려고 찾아오셨습니다. Конечно же, Он пришел к ним для того, чтобы им дать помощь свою. 그런데 Но- 더 가려고 하는 것처럼 Но 하셨어요. Он сделал вид, как будто хочет идти дальше. 만약에 거기서 제자들이 붙잡았지 않았다면 Если бы на тот момент эти ученики не задержали бы Иисуса, 가셨겠죠. Он бы ушел. 그냥 가셨을 거예요. Он бы просто ушел. 마찬가지입니다. Точно так же, 우리 인생에서 어려움이 있을 때 주님께서는 반드시 찾아오십니다. когда в нашей жизни возникают трудности и проблемы, Господь обязательно приходит на помощь. 도와주시기 위해서. Приходит для того, чтобы помочь нам. 붙잡지 않으면 Но если мы его не удержим, 그냥 가시는 거예요. он просто пройдет мимо. 누가 붙잡을 수 있을까요? Кто же сможет удержать тогда? 간절히 원하는 사람이 붙잡을 수 있는 거예요. Тот человек, который искренне желает, сможет его удержать. 예수님의 도움을 누가 느낄 수 있을까요? Кто же сможет ощутить помощь Господа 예수님의 Иисуса? 도움을 간절히 원하는 사람만이 알 수 있는 거예요. Только лишь тот человек, который желает искренне приобрести помощь Иисуса, тот сможет 그 ощутить. 간절함이 없으면 Но если не будет искреннего 예수님이 желания, 도와주러 오셔도 даже если Иисус придет ему на помощь, 붙잡지 못하고 그냥 지나칠 때가 많을 거예요. будут много моментов, когда человек не поймет это и просто лишь не задержит его, а Иисус просто мимо пройдет. 마가복음 6장 보겠습니다. От Марка 6 главу откроем. 마가복음 6장 От 48절. Марка 6 глава. От Марка 6 глава, 48 стих. 마가복음 6장 48절. От Марка 6 глава, 48 стих. 다시 한번 읽겠습니다. Если нашли, вместе прочитаем. «И увидел их, бедствующих в плавании, потому что ветер им был противный. Около же 4-й стражи ночи подошел к ним, идя по морю, и хотел миновать их». 예수님께서 물고기 2마리와 떡 5개로 또 5천 명을 먹이셨죠. Иисус накормил 5000 человек 2 рыбами и 5 хлебами, да? 그 모습을 본 사람들이 예수님을 왕으로 삼으려고 했습니다. Те люди, которые увидели это чудо, они захотели сделать Иисуса царем. 그래서 예수님께서는 제자들을 배에 태워서 반대편으로 가라고 하시고 Поэтому тогда ученики Иисуса сказали ему сесть в лодку и переплыть на другую сторону. 그리고 예수님은 그 사람들을 피해서 산에 따라 올라가서 기도하셨어요. Иисус избежал этих людей, поднялся в гору
гору и начал молиться там. 그런데 그 기도하는 중에 И когда он молился в этой горе, 여기 말씀처럼 как в этом слове сказано, 바다에서 제자들이 바람이 거스름으로 괴로이 노젓는 것을 보셨다. и увидел их, бедствующих в плавании, потому что ветер им был противный. 그것을 보시고 Увидев это, 밤 사경즈음에 바다 위로 걸어서 저희에게 오사. около же четвертой части стражи ночи подошел к ним, идя по морю. 왜 오셨을까요? Для чего он к ним пришел? 도와주려고 오셨죠. Он пришел помочь же. 도와주려고 오셨어요. Он пришел помочь им. 근데 그 다음 말씀이 조금 이상하죠? Но следующая фраза немножко странная. 지나가려고 하시면 И хотел миновать их. 도와주려고 오셨는데 지나가려고 하는 모습을 보이셨어요. Он пришел помочь им, но показал вид, что он проходит мимо них. 안 붙잡으면요? Если бы они не задержали его на тот момент, 지나가신다라니까요. он бы прошел. 지나가시는 거예요. Он просто бы прошел мимо. 우리 인생에 어려움이 찾아오고 Когда в нашей жизни наступают трудности, 힘든 일이 있는데 трудные моменты, 반드시 주님께서 도와주러 오십니다. определенно Господь приходит к нам на помощь. 근데 주님께 도움을 구하지 않아요. Но вы не хотите приобрести эту помощь. 그런데 주님을 의지하지 않아요. Тогда не уповайте на Господа, не надейтесь на Него. 근데 주님을 바라보지 않아요. Вы не смотрите на Господа. 근데 주님을 붙잡지 않아요. Вы тогда не задерживаете Господа. 그러면 주님은 그냥 지나가시는 거예요. Тогда Господь просто лишь пройдет. 예레미야에 보면 Иеремия. 예레미야 29장 13절에 보면 Иеремия 29 глава 13 стихе так 너희가 говорится. 전심으로 나를 찾고 찾으면은 나를 만나리라라고 «И 하셨어요. взыщите меня и найдете, или взыщите меня всем сердцем вашим», сказано там. 전심으로 찾고 찾을 때 Когда вы взыщете меня действительно с искренним сердцем, 인생의 길에서 정말로 주님을 붙잡고 의지할 때 когда мы действительно полагаемся на Господа и действительно с искренним сердцем держимся за Него и ищем Его, 주님은 반드시 도와주시고 тогда обязательно Господь поможет нам 그 문제를 해결해 주시고 и помогает решить эту проблему. 주님이 위로해 주시고 И тогда Господь дает нам утешение свое 반드시 힘을 주신다라는 거예요. и дает нам силы свои. 지금도 이 말씀 가운데에서 주님이 두루 다니실 겁니다. Даже сейчас Господь в процессе проповедования этого слова, даже в эту секунду Господь среди нас находится. 여러분들 우리가 모일 때 사람만 모입니까? Уважаемые, когда мы собираемся, только лишь люди собираются, да, в этом месте? 주님도 같이 계시죠. Нет, обязательно Господь вместе с нами 이 пребывает. 가운데에서 두루 다니시는 거잖아요. Среди нас сейчас Господь кружится и Господь ходит. 그 가운데 우리 마음에 갈등이 있고 어려움이 있는 사람들도 있을 거예요. 분들도 계실 거예요. Среди этих часов есть те люди, у которых есть трудности в сердце, есть проблемы. 근데 주님이 두루 다니면서 Господь, 역사해 주시면 Господь, окружая все это собрание, ходя по этому собранию, 그 문제가 풀어지고 если Он проявит свою волю и решит эту проблему, 마음의 위로와 힘을 얻을 수가 있죠. через это мы можем приобрести утешение и можем приобрести силу для 주님이 себя, 두루 다니시면서. когда Господь полностью находится в этом собрании. 근데 어떤 사람의 마음에 도움을 주실까요? Но для какого человека в сердце его дает помощь Господь? 간절한 마음을 가지고 참여한 사람. Действительно, тот человек, который искренне желает этого приобрести. 간절한 마음을 가지고 말씀을 듣는 사람. Тот человек, который с искренним желанием приобрести что-либо слушает это слово. 정말 자기의 인생에 대한 문제의 답을 참으로 얻고자 하고 원하는 사람. Тот человек, который действительно искренне желает получить ответы на свои вопросы жизненные, проблемы жизненные, получить решения для них. 그런 사람들에게 문제를 해결할 수 있는 힘을 주시고 Для такого человека он дает силы для того, чтобы он мог решить эту проблему, 위로를 주시고 дает утешение свое, 감동을 주셔서 дает силы преодолеть это все. 감사할 수 있게 하시겠죠. И также сотворяет так, чтобы мы были благодарны Ему. 마가복음 5장에도 От Марка 5 главе даже 12년 동안 12해 동안 혈루증을 앓는 여인이 있었습니다. была женщина, которая 12 лет болела кровотечением. 혈루증이 뭔지 아시나요? Знаете, что такое кровотечение? 계속 피가 흐르는 거예요. Все время у нее кровь не останавливалась, 12 лет. 근데 이제 그 피가 흐르는 것을 이스라엘에서는 유대인들은 부정하게 생각을 했어요. Но на тот момент израильский народ, вот это кровотечение, которое не останавливалось, они считали это нечистым. 그리고 그 기간을 부정한 기간으로 여겼습니다. И вот это время, которое промежуток у нее был, она была нечистой, ее отвергали все. 근데 쉬지 않고 계속 피가 흐르는 거예요. Но у нее ничего не останавливалось, все время кровотечение было. 12년 동안. 12 лет.
얼마나 그 사람을 사람들은 부정하게 여겼겠습니까? Насколько же издевались над этим человеком те люди? Насколько же они попрекали ее? 그리고 그 여인은 그 병이 얼마나 낫기를 И 원했을까요? насколько же эта женщина искренне желала излечиться от этой болезни своей? 그때 예수님 주변에 많은 사람들이 둘러싸고 На 있었습니다. тот момент, когда Иисус был на этой местности, его окружали многие люди. 많은 사람이 부딪히니까 어떻게 돼요? 예수님하고 몸도 이렇게 부딪히고 이렇게 몸도 만지고 그렇게 될 수밖에 없었겠죠. Из-за того, что было много людей на тот момент окружало Иисуса, конечно же, люди могли к нему прикасаться. Некоторые даже трогали его, некоторые толкали его, потому что столпотворение большое было. 많은 사람이 예수님께 몸이 접촉하고 붙잡고 했었지만 Многие люди держали Иисуса, многие люди прикасались к Иисусу. 예수님의 옷에만 손만 대도 내 병이 나을 거다라는 그 믿음을 가진 그 여인이 Но только та женщина, которая считала и которая имела ту веру, что если она даже к кончику края прикоснется одежды Иисуса, она сможет исцелиться, 예수님의 옷을 만졌을 때 그 병이 나았잖아요. когда она только прикоснулась к одежде Иисуса, она полностью исцелилась из своей болезни. 나머지 사람들은요? А остальные люди, 예수님의 옷을 잡기도 했을 거고 они даже, наверное, держали одежду 접촉도 했을 Иисуса, 거예요. прикасались к Нему. 많은 사람들이 예수님을 똑같이 보고 Многие люди видели одинаково Иисуса перед 많은 собой. 사람들이 예수님을 똑같이 만지고 Многие люди одинаковым образом трогали Иисуса, 똑같이 приближались 경험을 к Нему. 했지만 Точно так же, хоть и у них события вот эти были одинаковыми, 똑같은 은혜와 똑같은 감동을 경험하지는 못했습니다. но они одинаковую благодать, одинаковый итог не смогли получить от этого. 마찬가지예요. Это точно так же. 이 가운데에서도 주님께서 두루 다니십니다. Также в этой местности сейчас Господь ходит и обитает среди нас. 똑같은 것을 보여주시고 Одинаковые вещи Он нам показывает. 같은 은혜를 주시기를 원하십니다. Одинаковую благодать хочет каждому поделить. 하지만 поровну. 똑같은 것을 듣고 Но человек слышит одинаковое, 똑같은 것을 보고 одинаковое видит, 똑같은 것을 경험하더라도 одинаковое ощущает. 그들이 가지는 은혜는 Но благодать, которую они 감동은 приобретают через это, 똑같이 아닐 수가 있어요. те вещи, которые пользу они приобретают для себя, они совсем разные. 그 차이가 무엇입니까? В чем же разница? 간절함입니다. Это искреннее желание. 간절함이에요. Желание. 간절함이 있냐 없냐의 차이예요. Есть ли желание в тебе или нету, в этом заключается разница. 간절함입니다. Это желание. 갈망함을 가진 사람이 Тот человек, который имеет искреннее желание, 문제가 해결이 되고 для него решается проблема. 우리가 도움을 받을 수 있다는 것을 알 수가 있어요. Через это мы можем понять, что с искренним желанием мы можем получить эту помощь. 주님이 광야교회에 거하시면서 두루 행하시고 또 역사하셨던 것이 틀림없이 사실이었습니다. Истинной является тот факт, то, что Господь в пустынной церкви, пребывая с ними вместе в этот промежуток времени, всегда был рядом с ними и 그와 마찬가지로. среди них 그와 пребывал. 마찬가지로 Точно так же 지금 신약 시대의 교회 가운데에서도 даже в новозаветнее время, сейчас в нынешнюю эпоху церквей, 성도들이 모일 때 주님께서 반드시 함께 하십니다. когда спасенные святые собираются в одном месте, среди них пребывает сам Господь. 두루 다니시면서 Среди этих людей пребывает сам Господь и ходит среди них. 정말로 간절히 찾는 사람들을 예수님이 직접 찾아가서 만나 주셨듯이 Точно так же, как с искренним сердцем, ожидающим людям, Господь шел и встречался с ними, 간절히 찾는 그 사람의 마음을 도와주시고 이끌어 주시고 계십니다. тому человеку, который с искренним сердцем желает приобрести помощи у Господа, к такому человеку идет Господь навстречу и помогает для него. 때로는 말씀으로 도와주시고 В некоторых случаях словом может помочь. 때로는 교제 가운데 간증으로 В 풀어주시고 неких случаях через общение, через свидетельство других братьев и сестер может как-то помочь. 여러 가지 방법으로 문제들을 해결해 주실 거예요. Господь решает наши проблемы и помогает разными способами. 그 주님의 도우심과 역사가 있는 곳이 바로 교회입니다. И место, где мы можем приобрести эту помощь, и эта помощь, где находится, это в церкви только. 그 교회와 연결이 되었을 때 Когда мы только лишь связаны с этой церковью, 교회 안에서든 внутри церкви ли,
개인의 삶 안에서든 в личной жизни ли, 주님의 도우심과 역사하심을 경험할 수가 있는 거예요. только тогда мы сможем ощутить помощь и присутствие самого Господа в нашей жизни. 중요한 건 Самое важное, 확실하게 구원을 받고 교회에 연결되어 있는 것입니다. самое важное истинно получить спасение и соединиться с церковью. 주님의 역사와 다스리심은 교회 안에 있기 때문에 Потому что управление руководства Божьего находится только лишь посредством церкви и внутри церкви есть. 교회의 개념을 잘 이해하셔야 돼요. Вы должны четко осознавать, что такое церковь и значение церкви. 그래서 우리가 신앙생활을 하는 데 있어서 Поэтому, когда мы пребываем в жизни веры нашей, 교회가 무엇인지를 아는 것이 사실 가장 중요합니다. очень важно знать, что такое церковь и осознавать о ней. 그래서 다음 주에도 И также на следующей неделе, 주일 말씀에 이어서 посредством воскресной проповеди, 광약교회를 통해서 신약교회, 신약시대 교회가 무엇인지를 계속해서 알아보는 시간을 갖도록 하겠습니다. и мы проведем время в следующую неделю для изучения пустынной церкви, которая была в промежутке 40-летнего времени. Что же обозначала церковь в ветхозаветнее время? 기도하고 마치겠습니다. Помолимся и завершим. 하나님 아버지 감사합니다. Господь, Отец наш, мы благодарим Тебя. 저희들을 구원하여 주시고 또 말씀을 통해서 주님의 뜻이 무엇인지를 또 밝히 비춰주심에 또 진심으로 감사를 드립니다. Господь, Ты спас нас, и также через Слово Свое даешь нам осознание, в чем же заключается истинная воля Твоя, и показываешь нам путь праведный, Господь. За это мы благодарим Тебя. 그 일을 교회를 통해서 나타내 보여주시고 또 우리를 인도하여 주심에 감사를 드립니다. Господь, благодарим Тебя за то, что Ты все это проявляешь через свою церковь и ведешь нас. 우리 형제 자매님들이 더욱더 교회가 무엇인지를 정확히 알아갈 수 있도록 도와주시고 Господь, помоги, чтобы наши братья и сестры более и более познавали, что же такое церковь, Господь. 주님의 몸된 교회를 통해서 주님의 다스리심과 또 인도하심을 받는 가운데 И посредством ведения церкви, Господь, посредством получения руководства от церкви, 더욱더 힘있게 주님께 영광 돌리는 삶이 될 수 있도록 인도해 주시기를 부탁드립니다. просим Тебя, чтобы наша жизнь стала еще более устремленной, Господь, еще более праведной пред Тобою. 그리고 14일부터 진행되는 또 키르키지어 집회 가운데에서도 주님께서 함께하여 주시고 Господь, просим Тебя, прибудь вместе в то время, когда будет проповедоваться Твое Слово, Господь, в декабре 14 числа пройдет семинар у нас. 교회가 함께 전도하고 또 교회가 함께 수고하는 가운데에서 또 교회를 통해서 주님의 역사가 더욱더 힘있게 나타날 수 있도록 인도해 주시기를 간절히 부탁드립니다. Посредством служения всей церкви, посредством благовествования всей церкви, Господь, помоги, чтобы через это Слово, Господь, Твое, могло истинно проповедоваться воля Твоя и произошло дело Евангелия спасения. 언제나 저희를 사랑하시는 예수 그리스도 이름으로 감사하며 С 기도드렸습니다. благодарением молимся именем всегда любящего нас, именем Иисуса Христа. 아멘. Аминь. 네, 조심해서 돌아가세요. Аккуратно вам вернуться к себе.